Доброе утро, зрители Stop Game! Надеюсь, что вы любите экранизации игр не меньше самих игр, потому что есть парочка прикольных новостей про кино. В эфире InFact. Microsoft сломала апдейтом винду. Никогда такого не было, и вот опять. Речь об обнове со звучным названием 24H2 для Windows 11. Это третий крупный апдейт со времен запуска операционной системы. Вскоре после его выхода пользователи начали жаловаться, что некоторые игры Ubisoft внезапно перестали работать после установки обновления для оси. В итоге на сайте поддержки майков появилось сообщение, мол, с некоторыми проектами Ubisoft действительно могут возникать проблемы. Они перестают отвечать после запуска, загрузки или даже непосредственно во время геймплея. В некоторых случаях игра просто выдает черный экран. Вот так надо конкурентов уничтожать. Учитесь, блин, Sony. Ладно, шучу. По информации компании, проблемы наблюдаются в Assassin's Creed Valhalla, Origins и Odyssey, в последнем Аватаре и в Star Wars Outlaws. Для последней юбики уже выкатили хотфикс, она сейчас хоть как-то работает на последней обнове. А вот если играете во что-то еще из этого списка, лучше патч не накатывайте. Ребята, а вы давно заходили в Warface? Если нет, то разработчики решили подкинуть повод это сделать. В шутере стартовал цикл обновлений с говорящим названием «Шаг вперед». Было бы круче, конечно, 2 или 3 шага вперед, но и 1 уже неплохо. Шаг будет широкий и долгий. На протяжении полугода игроков ждут обновления, направленные на модернизацию геймплея и технические улучшения. Кое-что уже даже успели добавить. В игре расширились возможности получить востребованные пушки, есть изменения в ТТК, улучшающие динамику матчей, улучшены культовые модели оружия через моды и правки баланса, добавлены новые тактические устройства. Интересно, а тактическое устройство нормальные тиммейты будет? Это сразу плюс 10 баллов. Ну и куда же без переработанного боевого пропуска и PvE режима? Тех же, кто уже плотно катает Warface, собираются радовать более тонкими, важными для кибератлетов обновлениями, улучшением интерфейса, добавлением новых PvP и PvE карт и бафом оружия ближнего боя. Да много всего. Это все круто, но главное это не сказал. Уже через пару недель стартует зимний сезон, и игроков ждет абсолютно новый крутой PvE рейд «Ночной город». Короче, если хотели во что-то залететь поиграть, кажется, сейчас вполне можно попробовать вкатить в Warface. Тем более всем раздают наборы крутых пушек и ускорители прокачки. Обычно у нас новости об экранизациях идут в конце, но тут особый случай. Такое нельзя откладывать. В 2022 году известный российский актер, режиссер, бодибилдер, самопровозглашенный мистер Вселенная и просто скромняга Александр Невский загорелся желанием снять фильм по мотивам игровой франшизы Serious Sam. А по какой еще? Не Last of Us же? Разве что по второй? Ладно, проехали. Так вот, с 22-го о проекте не было каких-либо новостей. Затишье прервалось день назад, когда Невский заявил о производстве сценария экранизации «Серьезного Сэма». Вот текст из поста Невского. «Земля вновь под угрозой полного уничтожения, но на пути инопланетного монстра-диктатора и его армии кровожадных зомби встает серьезный Невский. Сценарий в работе. Спасибо всем, кто не давал мне забыть об этом проекте». Конец цитаты. Сообщение сопровождает новый концепт-арт, на котором актер изображен в роли культового героя. Других подробностей экранизации пока нет. Сроки начала съемок также неизвестны. Все эти Nintendo Switch, Steam Deck, Legion Go, Run и так далее, это все, конечно, блеклые копии той самой портативки Nokia 3310 с установленной змейкой. А сразу за ней на втором месте сидит, разумеется, PSP. И вот если ждали ее духовную наследницу, я, кстати, очень ждал, то Sony могут порадовать. Как докладывает Bloomberg, японская корпорация уже начала проектировать новую портативную консоль. В настоящее время процесс находится на ранних этапах, пишет издание. Грядущая консоль будет запускать игры с PS5 и составит конкуренцию Switch, которая долгое время доминирует на рынке портативок. Также потомок PSP может стать ответом на подобное же устройство от Microsoft. В одном из недавних интервью Фил Спенсер говорил, что инженеры корпят над прототипами портативной консоли. В инфакте об этом рассказывали. Но если что-нибудь сейчас у вас там раскаталось, стоит закатить обратно. До релиза нового устройства в семействе PlayStation еще несколько лет. По словам источников Bloomberg, за это время корпорация может успеть вообще передумать выпускать его. На прошлой неделе Final Fantasy VII Rebirth одержала победу в 4 номинациях из 6 на церемонии награждения Golden Joystick Awards 2024. Да, она все еще проходит. В
связи с этим журналисты Games Radar Plus решили пообщаться с руководителем разработки игры Наоки Хамагучи и узнать его мнение касательно будущего франшизы. И разговор не обошел стороной отношения разработчиков к Xbox. Цитата Хамагучи: «Я желаю, чтобы серия Remake была доступна как можно большему количеству игроков. Раньше издатели могли выпустить игру на одной платформе и побудить большинство игроков приобрести ее. В наши же дни существует много разных платформ, которыми пользуются люди. Сейчас все гораздо более разнообразно. И это послужило причиной, по которой наш генеральный директор, господин Такаши Кирю, решил двигаться в сторону мультиплатформенности. Именно так и развивается индустрия». Конец цитаты. Помимо ПК, разработчики стремятся расширить свою аудиторию и на Xbox. Сам Хамагучи отметил, что является обладателем флагманской консоли Microsoft, и что ему нравится Xbox. Такой вот камин-аут. Ветеран той самой BioWare Кейси Хадсон, он же руководитель и продюсер Star Wars Knights of the Old Republic и оригинальной трилогии Mass Effect, в последнее время вовсю пилил свой личный проект в независимой студии Humanoid Origin. Фанаты автора возлагали надежды на его новую игру, но возлагать теперь не на что. Хадсон объявил о закрытии студии. Причинами прекращения работы названы неожиданная нехватка финансирования и внешние экономические факторы. Humanoid Origin, которая при основании в 2021 году носила имя Humanoid Studios, должна была подарить геймерам научно-фантастическую AAA-игру на основе оригинальной идеи. Хадсон обещал мультиплатформенный проект с упором на повествование через ярких персонажей. Но студия успела лишь поделиться несколькими концепт-артами. Сейчас Хадсон и руководство помогают разработчикам найти новые места работы. О дальнейших планах ветеран BioWare не сообщал. Прожимаем команде F в комментах, получается. Сериал Arcane подошел к концу, но для Riot Games и студии Fartish работа в направлении анимации продолжается. Как авторы и обещали, вселенная League of Legends будет и дальше раскрываться на малых экранах. Специалисты уже трудятся над рядом новых сериалов. Об этом рассказал шоураннер Arcane Кристиан Линке. В беседе с изданием Polygon он заявил, что в разработке сразу несколько анимационных проектов, для которых команда набрасывает идеи. В игре более 160 чемпионов, и есть куча таких, чью историю я хочу узнать, поделился Линке. Каждый из грядущих сериалов будет отличаться по тональности, а также коллектив хочет попробовать свои силы в разных жанрах. Больше деталей шоураннер отсыпал в разговоре со стримером Necrit94. По его словам, новые сериалы посвятят Ноксусу, Ионии и Демасии. Первая уже фигурировала в Arcane, оттуда родом Мел и Амбесса Медарда, а два других государства тесно связаны с воинственной империей. Линке заявил, что пока ни один из проектов не добрался до стадии полноценного производства, но над одной задумкой Riot и Fartish корпят более 9 месяцев. Ждем вкуснятину, получается. А мы ждем вас у нашего шалаша под названием stopgame.ru. Там много всякого постоянно публикуется, проверяйте ленту почаще. Не забудьте про лайк и хорошего вам вторника. Пока!